Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о том, что знакомо, наверное, каждому, кто хоть раз сталкивался с социальной тревожностью, бешено колотящимся сердце. Представьте, вот-вот начнется совещание на работе, и вам нужно будет выступить с презентацией. Или вы в кафе собираетесь подойти к стойке сделать заказ, или, может, даже просто идете по улице, и вам кажется, что все на вас смотрят. И вдруг, бам, сердце начинает выпрыгивать из груди, дыхание сбивается, потеют ладони. Знакомо, правда? Поверьте, я знаю, я сам через это проходил, и знаю, как страшно, как унизительно и как сложно бывает контролировать это ощущение, как будто твое тело предает тебя в самый неподходящий момент, как будто все видят, что ты боишься, и от этого становится еще хуже. Но давайте разберемся, что же это такое, почему это происходит, и самое главное, что с этим делать. Учащенное сердцебиение или тахикардия – это один из самых распространенных физических симптомов социальной тревожности. Это реакция нашего тела на воспринимаемую угрозу. Наш организм, вернее наш мозг, думает, что нам грозит опасность и включает режим «бей или беги». Этот режим достался нам от далеких предков, которым нужно было быстро реагировать на реальные угрозы, например, на нападение хищника. В такой ситуации сердцебиение учащается, чтобы быстрее доставить кислород к мышцам, дыхание становится более частым и поверхностным, чтобы обеспечить больше кислорода, а адреналин выбрасывается в кровь, чтобы придать нам сил. Но в современном мире большинство угроз, с какими мы сталкиваемся, социальные. Это не реальная физическая опасность, а скорее страх оценки, страх быть отвергнутым, страх опозориться. Но наш мозг не всегда умеет различать эти два типа угроз. Он реагирует одинаково, включает режим «бей или беги». И вот тут возникает проблема, потому что бежать или драться нам обычно не нужно. Нам нужно просто выступить с презентацией, сделать заказ в кафе или пройти по улице. Но наше тело уже находится в состоянии повышенной готовности, и мы чувствуем это учащенное сердцебиение, дрожь, потливость, и это только усиливает нашу тревогу. Мы начинаем бояться этих симптомов, бояться, что другие их заметят, и это запускает новый виток тревоги. Получается замкнутый круг. Тревожная мысль, физический симптом, еще больше тревоги, еще больше симптомов. И чем больше мы сопротивляемся этим симптомам, чем больше пытаемся их подавить, тем сильнее они становятся. Почему так происходит? Потому что наша тревожность – это как навязчивый гость. Чем больше ты пытаешься его выгнать, тем настойчивее он стучится в дверь. Чтобы разорвать этот круг, нужно понять, как работает социальная тревожность и как мы можем изменить наши реакции на нее. Социальная тревожность – это не просто страх перед людьми, это страх негативной оценки. Это убеждение, что другие люди постоянно оценивают нас, критикуют, замечают наши недостатки. Это перфекционизм, стремление всегда быть идеальным, чтобы никто не мог нас осудить. Этот страх часто берет начало в детстве, в нашем опыте общения с родителями, учителями, сверстниками. Возможно, нас часто критиковали, сравнивали с другими, предъявляли к нам завышенные требования. Или, может быть, мы пережили какой-то травматичный опыт социального взаимодействия, например, публичное унижение или отвержение. Все это формирует в нас негативные убеждения о себе и о мире. Мы начинаем думать, что мы недостаточно хороши, что нас никто не любит, что мы обязательно опозоримся. И эти убеждения влияют на наши мысли, чувства и поведение в социальных ситуациях. Когда мы оказываемся в ситуации, которая кажется нам угрожающей, наши негативные убеждения активируются. Мы начинаем думать о том, что может пойти не так. Мы представляем себе самые ужасные сценарии. Мы фокусируемся на своих недостатках и преувеличиваем их. И это приводит к тому, что мы начинаем избегать социальных ситуаций. Мы отказываемся от приглашений на вечеринки, избегаем разговоров с незнакомыми людьми, стараемся не привлекать к себе внимания. Мы делаем все возможное, чтобы избегать страха, но избегание – это худшее, что мы можем сделать, потому что оно только усиливает нашу тревожность. Чем меньше мы взаимодействуем с другими людьми, тем больше мы боимся этого взаимодействия. Мы лишаем себя возможности получить позитивный опыт, который мог бы опровергнуть наши негативные убеждения. Итак, что же делать? Как унять этот страх и вернуть контроль над своим телом?
вам. Во-первых, нужно понять, что учащенное сердцебиение – это нормальная физиологическая реакция на стресс. Это не признак сердечного заболевания, не признак того, что мы умираем. Это просто симптом тревоги. Во-вторых, нужно перестать сопротивляться этим симптомам. Чем больше мы пытаемся их подавить, тем сильнее они становятся. Вместо этого нужно принять их, признать, что они есть, и позволить им быть. Звучит парадоксально, правда? Но это работает. Когда мы перестаем бороться с тревогой, она теряет свою силу. Мы даем ей возможность пройти через нас, не застревая в нашем теле и сознании. Представьте, что вы стоите на берегу моря, на вас накатывает волна. Если вы попытаетесь остановить ее, вы просто упадете. Но если вы позволите ей пройти сквозь вас, вы останетесь стоять на ногах. То же самое и с тревогой. В-третьих, нужно научиться техникам расслабления. Их много, и нужно найти ту, которая подходит именно вам. Это может быть глубокое дыхание, медитация, прогрессивная мышечная релаксация, йога, цигун. Например, попробуйте технику квадратного дыхания. Сделайте медленный вдох на 4 счета, задержите дыхание на 4 счета, медленно выдохните на 4 счета, снова задержите дыхание на 4 счета. Повторите это несколько раз. Эта техника помогает замедлить сердцебиение и успокоить нервную систему. Или попробуйте технику заземления. Сосредоточьтесь на своих ощущениях. Что вы видите? Что вы слышите? Что вы чувствуете? Назовите 5 вещей, которые вы видите, 4 вещи, которые вы можете потрогать, 3 вещи, которые вы слышите, 2 вещи, которые вы можете почувствовать запах, 1 вещь, которую вы можете попробовать на вкус. Эта техника помогает вернуть вас в настоящий момент и отвлечься от тревожных мыслей. В-четвертых, нужно изменить свои негативные убеждения. Это самый сложный, но и самый важный шаг. Нужно научиться замечать свои негативные мысли и подвергать их сомнению. Спрашивайте себя, а есть ли доказательства того, что это правда? А есть ли другие способы посмотреть на эту ситуацию? А что бы я сказал своему другу, если бы он оказался в такой ситуации? Заменяйте свои негативные мысли на более реалистичные и позитивные. Вместо того, чтобы думать «я обязательно опозорюсь», подумайте «я могу допустить ошибку, но это не значит, что я плохой человек. Все делают ошибки. Я учусь и развиваюсь». И, наконец, в-пятых, нужно постепенно расширять свою зону комфорта. Не избегайте социальных ситуаций. Начинайте с малого. Сходите в кафе с другом, поговорите с незнакомым человеком в очереди. Постепенно увеличивайте сложность задач. Каждый раз, когда вы делаете что-то, что вас пугает, вы доказываете себе, что вы можете справиться с тревогой. Вы получаете позитивный опыт, который опровергает ваши негативные убеждения. Вы становитесь сильнее и увереннее в себе. Помните, что это процесс. Это не произойдет за один день. Будут взлеты и падения. Будут дни, когда вам будет казаться, что вы вернулись в начало. Но не сдавайтесь. Продолжайте работать над собой. И вы обязательно добьетесь успеха. Я знаю, что это сложно. Я знаю, что это страшно. Но я также знаю, что это возможно. Я сам прошел через это. И если смог я, сможете и вы. Не бойтесь просить помощи. Обратитесь к психологу, психотерапевту, группе поддержки. Не стесняйтесь говорить о своих проблемах. Вы не одиноки. Нас много, и мы можем помочь друг другу. И помните, учащенное сердцебиение – это не приговор, это просто симптом. Симптом, который можно контролировать, симптом, который можно победить. Верьте в себя, будьте терпеливы к себе, и все получится.